Так, всем привет, ребят! Вот я здесь, и у меня сегодня обзор корма. Вот этого вот корма. Вот, я в него свечу. Вот. Так, значит так. Ой, ножницы придавила. Значит так, этот корм называется наш корм для средних попугаев, все такое. Сюда я вот сейчас высыплю его. А сюда все остальное. Мы сейчас посмотрим. Сейчас я остановлю на паузу. Смотрите, как я распаковываю первый раз. Мне такой корм первый раз купили. Я думаю, что его надо вот так распечатывать. Как бы не так. Сейчас что-то точно будет. Потому что я рукожоп. Да, я не думаю, что сюда надо открывать. Ну ладно. Вот. Я дебил. Ладно, шутка. Я видела это, я просто не хотела. Ну ладно. Вот, там уже вот корм. Вот. Сейчас мы его подсыпем. Вот я и насыпала. Да, состав не очень, сразу видно. Бедно, бедно, очень бедно. На этот корм были все надежды. Больше такой не буду покупать. Точнее, попрошу, чтобы больше такой не покупали. Он ужасен. Ребят, если вы живете в Украине и у вас есть средний попугай, не покупайте этот корм. Конечно, если нет вариантов, то можете покупать, потому что, не знаю. Это что такое? Ну, фокусируй. Ща носом. Ну, сфокусируй. Да что ж такое? Ладно. Где положил? Вот. Да, это, конечно, не очень. Сейчас буду смотреть, что здесь есть. Ребят, вот я взяла. Сейчас, подождите. Вот сфокусируем. Ща. Почему не фокусирует? Ну, блин, фокусируй. Да что ж такое? Я не знаю, что такое, ребят. Почему не фокусирует? Какого? О. Вот. Вот. Ребят, и знаете, что мне этот корм уже не нравится, потому что вы не представляете, что я нашла. Сначала вот типа вроде ничего. Кто сейчас поймет, что я нашла? Вот на этом покажу даже. Вы видите, что я нашла? Понимаете, что это такое? Это зацвело это вот. И вот эта штука, походу, тоже. Ребят, я что-то не поняла. Посмотрите-ка. О, господи, я боюсь этот корм давать своим птицам. Так, я сейчас банку пересыплю и посмотрю, какой срок годности. Мне этот корм не нравится, ребят. Вот я разорвала коробку. Смотрите. Вот, все зацвело, ребят. Что ж делать? Сейчас я посмотрю срок годности, но сначала пересыплю. Здесь вот пыль там. Не знаю, вам видно или нет? Все, смотрим срок годности. Где он? Я что-то на срок годности не смотрела. Это не я покупала, так что не говорите там. Надо было сразу на срок годности смотреть. Ну, блин, фокусируй. Это склад серия. Ага. Годен. Ребят, он еще годен. Этот корм сделан 5 месяцев назад. Вот. Я чуть ничего не поняла. Тогда что с кормом? Ужас. Ну что ж такое-то?
Капец. Если мне скажут, пусть такой кушает, я их буду им кормить. Посмотрите, ужас. Еще рукожоп рассыпал. Господи, я этот корм попугаем давать не буду. Если бы он был нормальный, я бы давала. Ну, вы поняли, он цвелый, вот. Вот еще одна цвелая штучка, вот. Сейчас. Вот, смотрите, смотрите, вот. Кушайте, кушайте. Тут он скажет, ну что это такое тоже не было. Вот видите вот эта вот штука? Она цвелая, она зацвело все. Корм, зерна нормальные. Не, ну если вот. Вот. Это что такое? Это нормально? Вот, это нормально. Все, и я такой больше корм буду говорить, чтобы его не покупали. Ужасный корм. Ужасный. Фу. Не буду я больше этому корму верить. Ужас. Что ж такое-то? Где его вообще хранили? Нормальный был корм бы. Но нет. Все испорчено. Спасибо. Пока я буду второй день не кушать корм. Блин. Ребят, я разочаровалась в этом корме. Блин, как жалко. Курицам отдать, что ли? Вот этим вот, кто ходит там. О, Господи, что ж такое-то? Ну, понятно, не судьба, значит, с этим кормом. Всем пока, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Спасибо за просмотр.